Почти 8 лет мы живем в Испании, и знаете, о чем здесь никто не говорит? Ни о море, ни о солнце, ни о погоде, ни о городах, а о том, сколько реально стоит жизнь в Испании. Налоги, коммуналка, другие платежи и цены. И ощущение, что ты здесь начинаешь все с нуля. Если бы мы, честно говоря, узнали об этих моментах заранее, мы бы все равно переехали в Испанию, но мы были бы подготовлены гораздо серьезнее и гораздо лучше бы готовились. Многие думают, что главное – это собрать документы, иметь деньги на счету, работу. Нет, самое сложное в другом. И только спустя годы начинаешь это понимать. И впереди я вам расскажу, что это. Первое, что удивляет здесь, это расходы. Жить спокойно в Испании – это не значит жить дешево. Растущая коммуналка, платежи все время растут за электричество, за воду. И с годами это все более ощутимее и ощутимее. То есть сейчас мы получаем платежи за электричество, за воду, за коммуналку гораздо выше, чем 8 лет назад. А медицина – это вообще отдельная тема. Переехав сюда, то есть мы раньше слышали, что здесь есть также частная медицина и также бесплатная медицина, государственная, муниципальная, так называемый СИП. Но получить резиденцию, получить ПМЖ – это не значит автоматически получить доступ к бесплатной медицине. Для того, чтобы получить доступ, нужно либо работать, либо соблюдать еще некоторые условия. И не приходится тратиться на частную медицину, частную страховку, и с годами она становится все выше, выше и выше. Ну а стоматология – это вообще отдельная тема для разговора. Здесь практически нет покрытия, есть отдельные страховки, где есть там частичное покрытие услуг стоматологии, но это также очень дорого, это очень накладно, и чтобы получить доступ, вот как я уже сказала, к бесплатной медицине, нужно либо работать в этой стране, платить социальные выплаты, либо иметь определенные другие условия. Чуть позже расскажу еще про один момент, который появляется уже, когда живешь здесь и собираешься нормально работать. Как я уже сказала, получить доступ к бесплатной медицине, это надо соблюдать ряд условий, об этом мы расскажем чуть позже или запишем отдельное видео. А вот документы, дорогие друзья, это тоже одна из непростых тем получения доступа здесь в ВНЖ, ПМЖ. Это не то, что собрал и забыл об этом, либо вы тратите бешеные деньги для того, чтобы вам компания, которая собирает документы, помогала это делать и подавать за вас, либо вы собираете все сами. А это вот такая стопка документов, если вы едете всей семьей, начиная от прописки, обучения детей, медицины, заканчивая деньгами, определенной суммы на счету, в зависимости от того, какая у вас резиденция. Если резиденция, как у нас, без права на работу, темпорального лукратива, где мы сами себя обеспечивали, 5 лет не имели права работать в этой стране, что тоже является таким немножко сотрясением мыслей в голове, то это уже другая тема. Вроде бы делаешь все правильно, но бывает ходишь по кругу, что-то не то, что-то надо донести, дослать. Без адвоката многие вообще теряются. Мы проходили это все сами, чуть позже я вам расскажу, как сложно это было, но тем не менее мы собирали все сами документы и сами подавались, продлевались практически, поэтому это тоже стоит знать заранее для того, чтобы немножко подготовить себя к тому образу жизни, который предстоит здесь, по сбору документов. И, кстати, интересно, кто сам собирал и подавал документы? У вас все получилось с первого раза легко и просто? Или все-таки приходилось сталкиваться с какими-то трудностями? Вы собрали все документы, решили с медицинской страховкой, устроили ребенка в школу, получили первое ВНЖ, думаете, что можно расслабиться, есть деньги на счету, но не тут-то было. Все ваши достижения из прошлой жизни практически у многих стран здесь, в Испании, обнуляются. Нужно заново идти в автошколу, получать водительское удостоверение, нужно доказывать, что ваши дипломы имеют признание в этой стране. Это либо гомологация, либо эквиваленция. Это очень длительный процесс, прям практически очень длительный. Наверное, я вас сейчас шокирую. Это может тянуться не только несколько месяцев, но и год, и даже в некоторых случаях 1,5-2 года. Всегда нужно учитывать то, что даже если вы получили эквиваленцию ваших дипломов, то здесь нет такой работы, нет такого изобилия вакансий, того уровня, к которому очень многие из нас привыкли в своей стране. Здесь нет таких раздутых штатов, где есть директор, замдиректора, куча помощников, начальничков и так далее. Здесь все очень просто. Штаты маленькие, все укомплектовано, и практически там все устроены свои. Ну а нам остается всем либо работать самим на
на себя, открывать свои компании, а автоном это как индивидуальный предприниматель. Но кто-то, конечно, врачи, может быть, педагоги, они находят здесь работу в компаниях. Отдельные лица могут найти что-то в банке, но в основном это молодежь, которая выучилась здесь и закончили университеты здесь, и вот они успешно уже могут найти здесь работу. Вот интересно, как вы думаете, с работой в Испании сейчас сложно или все-таки вакансий достаточно? Отдельная история – это также дети, интеграция детей в Испании, приезжих. У кого-то проходит она быстро, кто-то очень долго интегрируется. Все зависит от локации, от места, от школы. Если повезет, и это, допустим, хорошая частная школа, хороший частный колледж, где хорошая программа сильная, хорошее окружение, педагоги, дети, дружба с родителями, то это просто счастье. Если же бывают такие и бесплатные, муниципальные тоже очень хорошие школы, есть отзывы родителей, но всегда интеграция проходит не у всех одинаково. Все-таки чужой язык, чужая страна, оторванность от своих друзей. Если чем старше ребенок, тем сложнее. Лучше маленьким детям, конечно, интегрироваться в новую среду. И вот это тоже очень часто шокирует родителей, создает некие трудности. Также язык – это тоже камень преткновения для многих. Изучение нового языка – это всегда непросто. Кто-то быстро изучает, кто-то дольше. Есть муниципальные курсы, абсолютно бесплатные, платные, частные в университетах, индивидуальные педагоги. У всех проходит с разной скоростью, с разными темпами, с разными уровнями, так сказать, разговорными. Если нужно получать гражданство, нужен больший уровень. Для работы также там минимум B1, B2. Просто разговорного уровня в жизни хватает А1, А2 для того, чтобы жить, ходить в разные места, государственные структуры, медицину и так далее. Но даже когда ты понимаешь язык, самое ужасное здесь, наверное, это все-таки ты всегда не чувствуешь себя полностью своим. Все равно есть какие-то даже фразеологические обороты, шутки, фразы, которые даже дружба с соседями, носителями языка, не всегда дает возможность тебе вот стоять на уровне свой-свой, потому что все-таки чувствуется другая языковая группа и какие-то сложности, недопонимания и что-то еще. То есть полностью вот этот процесс даже через 8 лет не происходит. Если говорить лично наш опыт, по поводу, например, медицинского страхования, у нас частная медицинская страховка была еще до переезда здесь. У нас сын младший ходил в частный колледж, это принципиально было билингвальный испанский, английский язык, и учится в университете местном, соответственно, на испанском, на английском языке. Перед переездом мы уже изучали с носителем в Санкт-Петербурге, с носителем испанского языка, язык до уровня там, А1, начало А2. А здесь уже можно углублять до бесконечности. И общаясь, и также ходя на курсы абсолютно разного уровня, абсолютно разные курсы. От бесплатных до там, 800 евро за уровень один. Это в университетах, как правило. Знаете, мы часто думаем, чтобы почувствовать себя своим в другой стране, это вопрос времени или опыта. И интересно, у кого сколько лет прошло, чтобы почувствовать себя «я здесь свой, я здесь дома». Когда приходит этот момент? И приходит ли он вообще? Следующий пункт – это недвижимость. Она катастрофически сейчас растет. Мы всегда советовали вначале поснимать, потом уже понимать, где вы хотите жить, какой регион подходит и подходит ли вообще Испания. Поэтому вначале это аренда, потом уже покупка. Потому что мы делали все наоборот. Мы покупали и сразу же... Нам повезло, что у нас хорошее место, но могло быть так, что были бы какие-то проблемы. Окружение, оккупасы, дешевое жилье, там, я не знаю, депрессивный регион, не дай бог, там нету рядом школ, университетов, транспортной доступности. Вначале снимать, потом покупать. Потом я расскажу, почему это работает. Работа и деньги – это здесь отдельный момент. Многие из нас привыкли совершенно к другим темпам работы, к другим временным рамкам выполнения тех или иных там моментов по работе и абсолютно другие деньги. Здесь же все по-другому. Здесь все медленнее, все процессы медленнее, все обещания могут отменяться. Причем наши люди, которые здесь живут, они тоже держатся уже этого принципа, как местные. Да? Они начинают там договариваться, отменять, переносить, забывать. То есть это уже становится вот таким образом жизни. К этому нужно готовиться. Если бы мы знали это заранее, мы бы сразу уже это знали, что это будет так. Деньги здесь зарабатываются по-другому, здесь большие налоги, все медленнее гораздо. Документооборот тоже, все может происходить
все, что работало в другой стране, здесь может не работать вообще. То есть стоит все забыть и начать все сначала, изучать эту систему. Но при этом здесь люди как-то живут. И когда здесь живешь, ты просто привыкаешь к этому и становишься частью этой жизни. Главное дело не в языке, не в знании законов даже, не в медицине, не в недвижимости, не в документах. То есть не в этом. Самое сложное – это принять то, что ты здесь начинаешь все заново. И никто не будет за тебя доказывать, что ты чего-то стоишь и ты чего-то значишь. Только ты сам можешь двигаться к этому. Сам говорить о себе, сам себя позиционировать, двигать, обучать, начинать, продолжать и мотивировать. Сам только человек может двигаться. Ни один помощник, ни одна компания, ни один адвокат – это только помощники. Но человек должен двигаться к своим целям сам. И спустя почти 8 лет мы точно поняли вот эту одну вещь, что прежде всего Испания, она прекрасна для жизни, здесь хороший климат, здесь есть море, солнце, погода, природа, горы, которые я обожаю, походы, но она просто ставит нас в другие условия. Мы по-другому воспринимаем уже жизнь, мы по-другому принимаем вот все эти условия, и дальше каждый сам справляется как может. Вот это тоже ключевое. Сам справляется как может. Если бы мне сказали все эти сложности 8 лет назад, я бы все равно сюда переехала, потому что мне здесь все очень нравится. Я люблю эту страну, мне нравится эта культура, люди, горы, погода, природа, города, места, даже какие-то ветхие места. Все равно мне нравится, я понимаю, что все впереди, все будет развиваться, строиться, отстраиваться, и культура очень интересная, и кухня приятная. Поэтому просто нужно знать, куда ты едешь, что тебя там ожидает. Ну, а мы все делали осознанно, и очень рады, что уже 8-й год, почти 8 лет мы здесь живем, и даже трудности, которые встречаются на пути, сложные люди, которые встречаются на пути, они не могут подкосить нашу уверенность в том, что мы сделали все правильно. Мы сами делаем свое будущее. Все, всем удачи, добра, хорошего настроения. Все моменты, которые я вам хотела рассказать, я расскажу вам в следующем ролике. Пока!